Сегодня спасатели приехали в Казанскую школу 165 без вызова. Сами вызвались рассказать и показать, что делать, если, если случится пожар или еще какая беда. Расписание пришлось поменять, хотя это тоже учеба, подчас жизненно необходимая. Надели маски и на выход к происходящему, малыши относятся весело словно к игре. Пожарные не против, главное отработать порядок действий, чтобы каждый ребенок знал, что делать при настоящем пожаре. Вся школа эвакуировалась самостоятельно, но двое учеников оказались отрезаны от выхода огнем. На их спасение отправляются огнеборцы. Одного выносят из горящего здания на руках, другого снимают из окна второго этажа. Это сейчас учение. Но за 20 лет работы Алексей не раз спасал детей на настоящих пожарах. В прошлом году на Чистопольской я мальчика вынес, восьмилетнего с шестого этажа, тоже по автолестнице. С горячей квартиры. Когда едешь на выезд, ты знаешь, что можешь э, спасти человека, ты можешь оказать им помощь. Как бы все-таки это как бы и гордость. Сейчас не то, что это, это уже призвание. То, что со стороны выглядит как снег на самом деле, пена, которую огнеборцы выдали из специального пожарного ствола. Выглядит как пена от обычного стирального порошка и пахнет так же. Но на самом деле химический состав немного другой и предназначена для тушения нефтепродуктов. А это уже на улице эвакуированным ученикам спасатели устроили показательное шоу. Здесь постарались не только огнеборцы, но и специалисты другого профиля МЧС. А это уже сами школьники демонстрируют свои навыки, как бороться с огнем первичными средствами. Правда, признаются, до сегодняшнего дня ничего не умели. Уже хотя бы поэтому учения себя оправдали. И огнеборцы остались довольны. Эвакуировано э, э, персонала и учащихся 837 человек. Время эвакуации составило около 4 минут, что является оценкой отлично. Ну, кроме того, мы сегодня, чтобы было более наглядно, показали возможности э, пожарной техники спецчасти номер 48. Проверка идет по всем школам, завершится в ближайшие дни. Несмотря на отдельные замечания, большинство учащихся бегут из здания, как и положено, как от огня. Василия Хузина, Равкадзиадинов, Вести, Татарстан.